Принято входить в храмы с таким вот крестом из оливкового дерева. Не нательно, а такой большой. Внутри его сразу есть святая земля, немножко ладана, камни из Иерусалима, вот эти древние кусочки. А куда? Это наши далеко. Мы вот здесь. А я сейчас вам подойду и расскажу. Пока вот все тут собираемся, и не забудьте сфотографировать вот эту мозаику. Она имеет важное очень значение. Тут стоим, я сейчас вам подойду.

Помните, он говорил, что храм, в принципе, крестоносовый построен. Ну, видим, да, типичная такая католическая архитектура 11-12 веков. Но есть в этом храме очень древняя часть, очень древний деталь. Og tað er ikki alt, men tað er ikki alt.